Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы с вами продолжаем рассматривать замечательные книги Софьи Могилевской. Мы поговорим о книге, которая называется «Гори наш костер». Это чудесная повесть об одном лете двух закадычных друзей, которые они провели в лагере. Двое мальчиков, Гриша и Вася, дружат уже несколько лет. И вот они вместе отправляются первый раз на лето в лагерь. И они очень по-разному относятся к предстоящей поездке. Гриша переживает, что будет скучать по маме и папе. А Вася, наоборот, очень ждет, сколько новых приключений ждет их в лагере. Здесь они знакомятся с ребятами, в том числе с маленьким Игорьком, который везет с собой в лагерь свою черепаху Тортилу, и со своей вожатой, девочкой Таней, которая маленького роста, но очень сильна духом и обладает очень сильным характером. Вася разочарован, что их вожатой будет девчонка, да еще такая малявка, как он называет ее за глаза, повторяя это обидное прозвище за своей мамой. Ему, конечно, хотелось, чтобы вожатым у них был мальчик Леша, заядлый рыбак. И он всячески, сам того не желая, досаждает Тане, а Таня очень мудро и по-взрослому ведет себя с ним. Каждому отряду доверили свою делянку на огороде, там они работают. Состоялся у них и родительский день. Вот пропадает черепашка у маленького Игорька, и всем отрядом они ее ищут, но безуспешно найти не могут. Во время поисков черепахи мальчишки видят, как Леша рыбачит. И, конечно, они увлеклись, и вожатая их потеряла. Очень расстроилась, что вот Вася постоянно убегает и совсем ее не слушается. В это время происходит ссора между мальчишками, поскольку Вася убежал и не позвал Гришу вместе с собой на рыбалку. Ранним утром Гриша очень обиделся, и они поссорились навсегда, а может быть на всю жизнь. И в это время Гриша пишет письмо своему отцу, чтобы тот прислал ему рыболовные снасти и крючки. Получает посылку из родительского дома, но Вася не идет на примирение. В это время они отправляются в поход. Вожатая Таня учит их дорожным знакам, как надо выкладывать условные обозначения из камней. У каждого из них в походе есть свое дело. Кто-то работает костровым, кто-то собирает хворост, кто-то готовит еду. И тут происходит страшное. Гриша, взяв маленького Игорька, вооружившись компасом, отправляется собирать разноцветные листочки. И ребята заблудились. А в этом лесу есть опасное бабино болото, на которое мальчики и вышли. Весь лагерь поднят по тревоге, все ищут ребят. Но, к счастью, они находятся, и все разрешается благополучно. И Таня, о которой ребята очень беспокоятся, что ее прогонят теперь из лагеря, тоже остается вместе с ними. Ребята идут на рыбалку все вместе, и самые маленькие малыши, Игорек и Люся, ловят огромную рыбу. И черепашка маленького Игорька тоже находится. Весь 5-й отряд в конце смены посвящен в октябрята. Это большая честь для них и огромная ответственность. Ну и заканчивается книга, как и заканчивается их лагерное лето, традиционным пионерским костром. А пламя, жаркое и сверкающее, озаряло их лица. Чудесная книга. Я думаю, что вам она очень понравится. Подойдет она прекрасно для первоклашек
То есть, начиная от 6-7 лет, вполне можно детям эту книгу предлагать читать и слушать. Я думаю, что и взрослый человек тоже получит удовольствие от ее прочтения. Софья Могилевская «Гори наш костер». На этом у меня сегодня все. Спасибо большое за внимание. Всего доброго. До свидания.